Хорошо, тогда я хочу представить вам Тобина Харта. Он президент института Child Spirit, это дух ребенка. И я прошу, чтобы он сюда подошел. Yes, no translations? I should translate? Welcome, okay? That's right. Oh, good. Well, nice to see you all. I do have a book that's been translated in Russian, actually, that I'm very happy to not have any idea what it says on it. The Secret Spiritual World of Children. So this is one. That's the only one I have. So there will be a bidding war on this one. So again, my name is Tobin Hart. I serve as a professor of psychology at a university outside of Atlanta. And the university happens to have a 49-year tradition of transpersonal psychology. It's the only public university in the United States. And it is the only public university. I shouldn't say that. There's one other in the States that also has an orientation in humanistic transpersonal psychology. So I'm delighted to be here. Also, one of my projects over the years has been work with children's spirituality, trying to understand where children are. So anyway, today I'm going to try to talk a little bit from this very broad and sweeping title here, Human Potential, Education, and Consciousness Evolution. And so this is about everything in the universe almost, right? So so I do have notes because I got a little jet lag. But I want to tell you about a story first from my daughter. I have two daughters. They're a little older now, 19 and 23, just 23. Haley and Maya. And one Sunday afternoon, Haley was working on a project, a writing project. She had to do a paper on a historic African-American figure. It's a common project, a common assignment in American public schools these days. So she had to pick an historic African-American figure and then do some information, do some research on it, and then write a paper about it. So I walked into the room where she was writing this paper, and she wasn't a very good typist at the time, so it was one of these systems that. And I could see the kind of, I could feel the tension in the room when I walked in. And it seemed clear that she needed both a conclusion to her paper, and she also needed a break. So I suggested that she have a break, and she wanted it. Okay, thanks. Yeah. Can you hear me? Okay, so but just do this if you've got an itch or if you need a little louder. So that's okay? So, yeah, in the back? Okay, thanks. Thank you. So I suggested that she take a break. So she went upstairs, went into her room, and I thought, ooh, I hope this turns out okay. The paper was due the next morning. So she bounces down the stairs about 15 or 20 minutes later, and I said, how are you doing? And she says, great. I said, well, what happened? You look pretty different than you did a few minutes ago. She said, I just talked to Mahalia, her historic African-American figure, with Mahalia Jackson, who was a great gospel singer and a tremendous force for civil rights during the 50s and the 60s in the United States. And so, yeah, I just talked to Mahalia. And she started to spill off all this information about her. And I said, just a minute. So I got a pad and a paper, and I started to write. In the end, she said,
Mahalia wanted to tell me three things about her life. One, that she was happy that black people and white people were listening to her music. Second thing, she said she felt joy that she was able to sing her music. She was a great gospel singer and turned down lots of offers to cross over into popular music and so forth. She was just happy to sing her music. And the third thing was that she was afraid. And she was afraid that with all the things that were coming together at that time in the United States, that someone would be hurt. And of course, Martin Luther King and John F. Kennedy and a whole series of tragedies fell after and during Mahalia's time. Well, this was a really wonderful summary, and not one that Haley had seen in any of the materials that she had looked for. She, for example, and I went to the library, we went to the university library, found it. Some good ideas, wrote these down, but it wasn't until this conversation that she really had this incredible sense for this woman's life. It was really riveting, and I was really moved. We were both moved as she was telling me about this. So finally I said, well, Haley, how did you get in touch with Mahalia? Because she said she had a conversation with her, and she said, it was easy. I just got really relaxed on my bed. I lied down, and I went to www.mahaliajackson.com, and poof, there she was in front of me. And so, for me, in some ways, this little story frames this question, or these questions. It frames some questions around human potential, education, and consciousness. Particularly, Конференции. Можем ли мы, интересно, что это было в случае Хейли? Было ли это воображение или что-то другое? Какая-то действительно связь. Поэтому в течение нескольких последующих минут я бы хотела, чтобы вы немного над этим подумали, об этих двух разных способах знания. Это не два разных состояния сознания. Такие знания могут произойти в разных состояниях. И я ничего не имею против состояния сознания. Вся трансперсональная психология построена на прямом опыте, на измененных состояниях сознания в той или иной мере. Итак, о двух способах знания я хочу поговорить, которые были продемонстрированы в проекте Хейли. Первый способ – это то исследование, которое она провела и собрала нужную информацию. А второй – это прямое включение. Она сказала, что она в уме набрала www.mahaliajackson.com, и она появилась перед ней. Первый способ знания категоричный, мы категоризируем знания, а второй способ контактный, мы устанавливаем контакт. Один внешний, другой личный. Один предметный, другой участвующий. Один фрагментарный, другой объединяющий. Один различающий, другой объединяющий. Один составляет карты, другой просто отпускает поток. Первый использует тексты абстрактные, какие-то обозначения, а второй подразумевает оригинал, источники, первоначальный источник. Первый работает с информацией, другой совсем в общем. В рамках первого способа информация собирается, в рамках второго она, наоборот, от нее отказывается. Это два действенных способом, и оба они влияют на то, как мы воспринимаем вещи, как мы реагируем, как влияет на наше поведение. Это все отражается на этике, на моральности.
Но в человеческой культуре, в классах, в сознании за последние 400 лет мы основывались лишь на одном способе знания, а именно на категориях. Мишель Фуко. Я знаю, что у нас есть французы здесь в аудитории. Я правильно произношу ее фамилию Фуко? Она была... Это был выдающийся философ, и который говорил о научных парадигмах. А именно, она говорила о научной парадигме эры, нашей эры заключалась в знающем бессознательном. Это правила и методы, способы знания того, что приемлемо, или как мы знаем, что приемлемо. За последние 400 лет мы использовали определенный способ знаний, познания для того, чтобы выяснить правду и получить все эти знания именно вот по первому способу. И мы абсолютно забыли про контактный способ знания. Хотя именно этот способ дает нам самые удивительные вещи, которые мы знаем о этом мире. За последние 400 лет вот такая научная парадигма, она определила способ функционирования мира и поиска правды. Итак, как нам постичь правду? Конечно, это проблематично. Понятно, кое-что мы уже знаем, или мы думаем, что мы знаем, но с этими знаниями возникают проблемы. Вы знаете Фрэнсиса Бэйкона? Кем он был? Он был человеком, который очень четко определил индуктивное мышление и научный подход. И Бэйкон тоже говорил об этой проблеме. И как это влияет на образование и на развитие сознания. Он говорил о том, что целью образования становится изучение природы для того, чтобы является контроль природы для благополучия человека. Да, я правильно процитировал? Он сказал, что мы себя позиционируем как властители природы. И вот это была цель научной парадигмы последних нескольких сотен лет. И последствия для образования соответствующие — доминировать и контролировать все, весь природный мир. Но 100 лет до Декарта и 100 лет до Бэйкона кто-то другой видел горизонт и видел последствия подобной парадигмы. И этот человек назвал такое знание подходом аббревиаторов, которые работают для того, чтобы вредить знаниям и любви. Они строят эру, которая будет разрушать природу, животных, растения для того, чтобы продемонстрировать, как она может служить производству. Вы знаете, кто это сказал 400 лет назад? Может быть, вы угадаете? Вы тогда выиграете мой ключ от комнаты. Это хороший стимул, наверное, нет? Так это был Леонардо да Винчи.
Я знаю, что у нас тут в аудитории присутствуют друзья Леонардо. Да Винчи 500 лет назад уже предвидел вот эту новую эру, новую научную парадигму, которая была на горизонте, которая была настолько опасна. И мне понравилось, как он сказал, что мы вредим знаниям, не только правде, как греки сказали бы, но и доброте, любви. Это очень был радикальный инсайт. Кстати, эти два способа знания, это небольшое отступление, но эти два способа знания также дают, обеспечивают базу для нейроанатомического субстрата. Это как Ин Магил Крис, например, в своей книге говорил, приводя огромное количество аргументов, что категоричность занимает вот с этой эту сторону мозга, но мышление, контактный способ и другой, и подобные, они эти процессы проходят в правом полушарии мозга. И вот его аргумент был очень интересный в этом смысле, что он говорил, работа левого полушария, это категоричное понимание, не обладает способностью интегрироваться с результатами работы правой стороны. А вот правая сторона может это делать, она работает и внутри своей системы, и интегрироваться с работой левой стороны. То есть левая сторона только видит деревья, а вот правая сторона не только видит деревья, но еще и контактирует с ними. И вот за последние 400 лет мы этим не очень занимались. Неважно, что если завтра мы решим, что правильно и неправильно это схема мозга, левое и правое полушарие. Главное, что мы путем феноменологического подхода определили, что эти полушария работают по-разному. Так вот, этот категоричный способ знания, он просто неполный, не дает полную информацию и не затрагивает самые значительные аспекты человеческого сознания. То есть с этой сферы левое полушарие ничего не может сделать. Даже если оно может дезинтегрировать информацию, разделить ее, разложить на мельчайшие детали и части, ничего оно не может сделать. И несмотря на то, что благодаря быть этого полушария я держу в руках микрофон и другие технологии существуют в мире. Но интересно, что самые существенные, самые интересные аспекты сознания и культуры это полушарие не затрагивает в своей работе. Но в образовании и в эволюции должна быть признана рекалибрация, рекалибровка знания, познания. Это то, что мы знаем, и на чем так зациклены школы на данный момент. Последние 15 лет в сфере образования много произошло перемен. Я знаю, что российская система образования недавно внедрила новую модель, основанную на стандартах. Никто не спорить, что стандарты высокие, но проблема в том, что они не работают, и они не работали. Вот за 15 лет, с тех пор, как началась реформа в США, никаких качественных перемен в знаниях, получаемых выпускниками, не наблюдается. То есть это не работает, что-то другое происходит, проблема в другом. Когда у нас сейчас информация вся, которая стоит в мире, доступна одним нажатием пальца. А школы для чего были раньше? Для того, чтобы предоставлять информацию. Сейчас они не нужны для этого, они нужны для чего-то другого.
Так вот, не важно, что мы знаем, важно, как мы знаем. Поэтому мне кажется, что в эволюции образования, культуры необходимо произвести вот эту рекалибровку этих понятий. Я прочел стихотворение Гёте, или кто, который Гёте написал, у нас тут и немцы присутствуют, правильно? Я правильно произношу Гёте? Я вот так хочу сказать Гёте, как-то более по-немецки, но вот не получается. Кстати, знаете, если американцы приезжают, вы знаете, что в Америке больше, чем один язык не разрешается знать, знаете? Поэтому вот мне приходится тоже притворяться. Так вот он говорил, для того, чтобы определить себя в безграничном, нужно отличить себя, нужно отделить себя, а потом объединиться. Так вот за последние 400 лет мы обучились отделению. Отделению себя от других. Мы достигли феноменальных успехов в этом, но сейчас пришло время интеграции. Это не время возвращаться назад к донаучным моделям. Но мы уже слишком много знаем, мы не можем вернуться. Так вот, как мы можем теперь, и это вызов нам, как можем интегрироваться в более широком контексте? Это часть поставленного вопроса. Как мы воспринимаем мир глубоко, из глубины, из этого момента, в рамках вот этого проекта, на котором мы работаем в данный момент с моей дочерью, например, в момент, когда вы будете обедать сегодня, делать домашнее задание. Как мы воспринимаем мир из глубины? Определенные действия раскрывают, расширяют возможности сознания. Если мы думаем о разуме, который создает эти открытия, эти каналы. У меня, например, есть маленькая собака дома. Эта собака слышит, прежде чем я слышу что-то. Она раньше меня слышит. То есть у нее немного больше вот эти возможности восприятия. Ну, я надеюсь, что у меня тоже в каких-то сферах более расширенное сознание, чем у нее. Но что именно произошло за эти 400 последних лет, это... Мы запрограммировались воспринимать определенные вещи определенным способом. А теперь задача образования и раскрытия человеческого потенциала заключается в расширении этих рамок. Кришна Мюри, вы из Индии, да, у нас здесь Кришна Мюри говорил, что просвещение — это случай, но определенные действия приводят вас к этому случаю. Вот к этому мы стремимся. Мы пытаемся определить, какие действия можем совершить для того, чтобы раскрыть немножечко вот эти рамки, это сознание. Я хочу еще очень кратко поговорить о трех разных способах, как можем это сделать. Это очень практичные вещи, это не что-то неземное. И это часть моей работы. Как можно транслировать трансперсональный подход в ежедневную жизнь, даже в обучение за школьной партой? Это знание присутствием, через присутствие. Это интегративный подход и очень личный. С точки зрения образования сейчас движется в сторону именно такого более личного эмпирицизма, на мой взгляд. Так вот, вот три способа, о которых я говорю. Первый — это
это разум, способный к эмпатии. Моя дочь, когда ей было 9 лет, поехала на пляж вместе с матерью, и мать несла зонтик и покрывала, и все другие вещи. Они пришли на пляж, и маленькая девочка хотела сразу же броситься в воду. Это был прекрасный день. И было достаточно тихо, достаточно спокойно, просто небольшие волны. И мама заметила, что примерно через 10 минут, спустя 10 минут, дочка все по-прежнему стоит на том же месте, не идет дальше в воду, то есть она не следует инструкциям вот в эти свои 8 лет. И она заходит по грудь, еще проходит 10 минут. Единственное движение, которое делает эта девочка, это просто двигается зад вперед. И тут мама замечает, что она немножечко качнулась с того места, где она стояла. И вот ее в этом движении ее двигали волны. И она просто немножечко откорректировала свое положение, но продолжала стоять. И уже 30 минут простояла в таком положении, и потом 40 минут. И мама стоит и думает, что у нее, может быть, у нее судорога, может быть, солнечный удар. Она просто не понимает, что происходит. Она смотрела, девочка все качалась и качалась туда-сюда, туда-сюда. И, наконец, девочка оборачивается и возвращается. Возвращается туда, где было расстелено полотенце. И мама говорит, ну, я не знаю, как это объяснить, но она говорит, я просто там стояла. Она пришла рядом с мамой, села на полотенце. Ей хотелось задать очень много вопросов. Она не понимала, что с девочкой происходит. Она понимала, что она что-то чувствует, что она находилась в каком-то состоянии. И мама просто спросила, а что там с тобой было такое? Она говорит, я была водой. Мама, что? Она говорит, я была водой. А я ее люблю, и она меня любит. Я больше не знаю, как это еще можно объяснить. Вот это и есть то самое классическое объединение вот этого унитивного опыта, то, что объяснялось в американском опыте, это называлось океаническим опытом. То есть он именно так это понимал. Это объединение, это слияние, это контакт. И пересечение вот этой границы субъекта и объекта, себя и другого, оно просто разрушилось, эта граница. И вот это эмпатическое знание, это оно и есть, это то, что я называю этим словом. И каждый раз, когда мы принимаем точку зрения другого, каждый раз мы начинаем видеть мир через глаза, сквозь глаза другого человека. То есть мы переходим эту границу, вот эту разделенность, и переходим в определенный контакт. Это определенное интимное знание. Барбара МакКлинток, он занимался генетикой, и вот она занималась генетикой. Она все дальше и дальше двигалась в этой науке, и это занимало десятилетия, она очень многого достигла. Это было превосходно. Людям было интересно, как, вот каким образом ты получаешь все эти знания, откуда к тебе все это приходит, каким образом тебе удается заглянуть в будущее или вот так глубоко, настолько глубоко в эти гены. Она говорит, нужно, чтобы было ощущение, чувство организма. Должно быть ощущение организма. Должна быть открытость, чтобы вы могли его принять. Вот об этом мы говорили в школе, по крайней мере, когда я там была или когда моя дочка была. То есть просто откройтесь, и это войдет. Чувствовать организм. Вот в любом случае. А она работала с мышами, она работала с обезьянами. И в любом случае, когда она это делала, там ожидались определенные звуки. И она вот говорила, что должна быть открытость, чтобы все это в тебя вошло, чтобы ты все это почувствовал или почувствовала. И вот это и есть то эмпатическое чувствование или знание. Мы уже, многие из вас, являемся эмпатами. То есть мы уже напрямую знаем, что это или о чем это. И мы это очень хорошо умеем регулировать. И мы сами знаем, как это, а как об этом узнать.
То есть вот это эмпатический, этот эмпатический разум, это то, о чем я хотела сказать. Второе, это то, что мы все называем, вчера об этом говорили, это воображение, это мистическое воображение. А Хейли, вот это пример использования воображения. Хейли, мою дочку зовут, помните, да? Никто не забыл. Ну, хорошо. Хейли, она вот тут хороший пример. Вот она просто вышла на www.hayleyjackson.com и раз, и она передо мной. То есть она использовала свое воображение, чтобы выйти на новое знание. То есть что делает воображение? Даже несмотря на то, что обычно мы его пропускаем, опускали на протяжении последних столетий, несмотря на то, что мы оставляли это на какие-то неуместные в нашем понимании образовательные процессы, или, например, на поэзию, ну, в любом случае, мы это рассматривали как фантазию, как индивидуальную, личную фантазию. Но на самом деле воображение, оно строится, оно лежит вот в этой плоскости между знакомым и незнакомым, знанием и незнанием. То есть это фактически лаборатория разума. Маленькие дети, они просто мастера в этом. То есть они воображают проблемы, они используют свое воображение. А что мы делаем в этой ситуации? Что Спайдермен делает в этой ситуации? Кто еще? Интересно, а что там мама и папа делают? То есть они принимают различных героев, они перенимают на себя их персонажей для разрешения проблем. Но на самом деле это не только дети, ведь представьте себе, что вы путешествуете на скорости света. Что вы путешествуете на ракете. Что происходит? Как вы думаете? Эйнштейн, да, совершенно верно. Это идея Эйнштейна. Все вот эти исследования, это теоретическая физика. Все эти исследования, они проводились в так называемом понятии далеких экспериментов. Это то, как он это называл. Вот Гарднер, например. Вы знаете, да, вот там множественным разуме, вот эта теория, там очень много вещей было описано, очень хорошая теория, очень хорошая работа. Но он ведь не понял, что на самом деле было важно в том, как это познавал Эйнштейн. Он говорил о гипотетической рациональности. Он использовал воображение. Джонни Сок, знаете про него? Он разработал полиовакцину от полиолимита. И что он сделал? Вот что я сделал? Я представил себя в роли вируса или бактерии и подумал, а что бы я сделал, если бы я был этим вирусом или вот этой бактерией? Что бы я сделал в этой среде, в этих условиях, в которых они находятся? И он даже назвал этот процесс, он дал ему имя, он назвал это инвертивной перспективой. И он говорил, вот я бы, например, двигался туда-сюда и туда и обратно между своей точкой зрения, своей позицией и вот этим вирусом. И когда он возвращался в лабораторию, он уже был в состоянии найти ответы на эти вопросы. Это было просто превосходно. И опять же, что тут сыграло? Сыграло его воображение. Именно это вывело его на это познание. Есть еще один способ, как можно говорить о воображении. Джейкоб говорил об этом вчера. Это то, что называется «mundus imaginalis». Это воображаемый мир. И это та самая идея, что воображаемый мир, он нереальный. Это независимые фантазии мои или ваши, допустим. Можете сейчас что-нибудь навоображать. Но он говорил об этом как о некой фундаментальном уровне реальности. И вот это можно это рассматривать как архетип. Да? Но есть еще один уровень реальности. И вот когда великий мистик или великий художник, он когда подключается к чему-то, он находит свое вдохновение, выносит это на свою работу, но он именно подключается к этому воображаемой реальности. То есть это то, что Бом назвал бы порядком, то есть порядок в порядке.
как подразумеваемый порядок. И вот, и вот это предложение, что мы должны как бы спускаться на другие версии, вот с той высокой с тех высоких реалий, спускаться на другие ступени. И вот когда мы подключены, настроены на это реалии, когда мы, допустим, в спокойном состоянии находимся, когда мы в интимном состоянии, когда мы уязвимы или когда мы широко открыты, мы можем услышать то, чего в противном случае мы не услышим, или увидим того, чего в противном случае не увидим. Достаточно только представить, вообразить. То есть эмпатический разум, воображение, вот такого типа разум, это то, о чем мы говорим сегодня, это размышление, разум, который размышляет. Есть очень интересная инициатива сейчас, которая проводится в Штатах. Это размышление и образование. Это группа работников в сфере образования, которые выводят практики в учебные классы, выводят для студентов, для преподавателей. И они говорят об эмоциональном сопротивлении или курсе. Но все вот эти слова, они становятся все... Ну вот в этом мире, который настолько обременен, настолько перегружен информацией, где дети абсолютно смущены, сконфужены, и где-то настолько мало вот этого воображаемого, и вместо того, чтобы разрабатывать вот это спокойствие в размышлении, они, допустим, вышли на такие схемы, как используются в Apple, в Microsoft, это то, что называют CPA, это непрерывно. Непрерывное частичное внимание. Непрерывное частичное внимание. И вот она говорила, что происходит, что и в плане опыта, и нейробиологически в то же время, именно из-за вот качества и спроса на интернет, все вот эти новые технологии, с которыми мы сталкиваемся и которые используем, вместо того, чтобы тренироваться или учиться тому, чтобы быть сфокусированными, сконцентрированными, чтобы углубляться в это, это просто подталкивает нас к тому, чтобы переходить к новым вещам, к новым. Мы просто кликаем на следующий линк. Это то, чему нас учили, правда ведь? И действительно очень интересно. На последние годы вышло несколько книг, которые доказывают, что действительно это так, что с нейробиологической точки зрения это именно так. И именно так в широком смысле это влияет на человеческое сознание. И это не может быть не так плохо, потому что все эти новые технологии это хороший, большой, ценный актив. Но вот так оно работает. И вот в чем вот смысл, суть вот этих последовательных кликов? Вот, например, поэзия. Традиционно имя автора ставится в конце стихотворения, указывается в конце стихотворения. А Руми, кто... Это просто его книги были бестселлерами, это мистик того века. В конце 20 века, это совершенно невероятно, его книги продавались огромными количествами. Руми вот подписывал стихотворение «Камуш», что означает «тишина». В тишине мы в состоянии слышать даже тихий голос. В тишине мы можем слышать голос другого. В тишине у нас есть возможность подключиться к этим глубоким потокам. И в вот этих практиках размышления, вот это покой, это тишина, или, допустим, то, о чем говорил Дэвид Луков, вчера вот мы рассматривали это физические практики или какие-то другие способы, может быть, это и в поэзии работает. У нас есть возможность действительно
сесть и открыть вот это сознание, что живет, что присутствует там в этой тишине, чтобы оно вышло наружу. Но когда мы постоянно кликаем, для этого возможности нет. И что очень важно, что когда мы находимся в этой тишине, мы можем слышать здесь и сейчас. И тут дело даже не в вот этом драматическом, критическом переходе между различными реалиями, хотя, возможно, это приветствуется, но в каждый конкретный момент вы можете находиться здесь и сейчас. Дзен — это называется разум или разум начинающего, когда мы здесь сейчас находимся. Инструкции таковы, что вы должны стать ребенком, именно тогда вы станете царем небес. То есть имеется в виду, что если вы ребенок, значит, вы открыты, что вы способны удивляться, что вам... Что, Эшли говорил, что мудрость — это совершенно другой тип мышления, познания, мудрости. Вместо того, чтобы собирать, накоплять, чтобы расширять свой ум, это подключение, это связь, это подключение к этим потокам. Есть еще один аспект вот этого. Это то, что мы называем созерцанием. Это созерцание идей. Все религиозные практики, все философские традиции, они начинаются с того, зачем я здесь. О чем моя жизнь, зачем она? И в некоторой нашей работе с детьми мы это находили. Вот, например, Джейн идет в какой-то магазин со своим отцом. И задача у нее такая, чтобы к обеду принести молока или что-нибудь еще. И вот она входит в дверь с отцом, они держат друг друга за руки. Двери электронные, они просто открываются сами, они заходят, и Джеймс 7 лет ему говорит: «Папа, мы зачем сюда пришли?» Он говорит: «Ну, как зачем? Мы молоко должны взять, мама нас попросила». «Ну, ты же сам сказал, что хочешь пойти». Он говорит: «Нет, зачем мы здесь?» Это был совершенно очевидный для него вопрос. Он сказал: «Да, вот здесь мы зачем?» И тогда папа начинает понимать, что он пытается найти какой-то ответ на этот вопрос. Это то же самое, как объяснить. Он пытается найти ответ на этот вопрос. И тогда он просто спрашивает его: «А ты как думаешь, зачем?» «Я пока не уверен, но я все еще думаю об этом», — ответил сын. То есть даже дети, на самом деле, дети, они естественные философы. У них нет предрассудков относительно того, что верно, что неверно, истинно или нет. То есть у них совершенно естественная способность размышления, это способность окунаться вот в это вдохновение, в это удивление. Тот момент, допустим, когда они смотрят на океан, они думают о том, что же возможно. И, конечно, есть и другие способы, как расширить разум. Вот как Дэвид говорил, он работал с ребенком. То есть тело — это одно из самых естественных мест, где можно расширить. То есть когда мы погружаемся в свое тело, там огромное количество мест, которые можно изучать. Это то, что называется мозгом Бога. То есть, а другие говорят, что это сердце. Психиатры это сейчас называют пробиотикой. Потому что есть так много нейропептидов, что это выглядит так, будто Бог сам размышляет, настолько много там нейропептидов, так он это написывал. То есть, например, вот в работе с генами, это то, на чем они фокусировались, они пытались погрузиться в это, и они попытались ощутить это, прочувствовать. Вот некто написал, что красота спасет мир, да?
Правда в этом что-то есть, что вас просто вот поднимает, что проникает внутрь нас? Вот мы знаем, что вот это желтый цвет, например, просто потому что мы уже знаем, что такой цвет есть, и это резонирует в нас. И есть много других путей познать или узнать, но в любой момент, я думаю, что мы находимся на вот этом выборе, мы находимся в периоде выбора между категорией и другим понятием. Мы всегда находимся в этом контакте. Вот этот человек, я хочу с ним говорить или нет, это контакт или категория. Мы постоянно это делаем, это совершенно естественно, но нужно быть способным в состоянии интегрировать напрямую. Есть более прямые способы, есть интимный контакт, более тесный контакт. Вот педагогика — это присутствие, это дает нам возможность открыть вот этот выход, это открытие разума. И вот сегодня... А, это мои последние слова. Вы, наверное, вздохнете с облегчением. Мы призываем к новому уровню понимания. В конце этого этих 400 лет существования мы уже готовы для чего-то другого, для нового этапа. Уже не стоит этот вопрос. Мы призваны выйти на новый уровень понимания. Мы на уровень беспрецедентных возможностей и тех возможностей, которые есть у нас в руках. И нас призывает именно вот эта пропасть между тем, что мы имеем, и тем, что мы не имеем. Образование, которое существует на данный момент, его недостаточно. Оно не затрагивает самые существенные, значимые аспекты человечества и культуры. Мы призваны, нас призывают воспринимать мир не как, не как просто куча предметов, а как сообщество предметов и объектов и субъектов. Благодарю вас. Есть у нас время на комментарии или вопросы, пожалуйста. Две вещи. Вы процитировали кого-то, кто сказал, что сначала нужно отделиться, а потом объединиться. Гёте, да? Спасибо. А как в отношении детей? Как вы думаете, должны дети сначала научиться различать, а потом обобщать? Или наоборот? И второй вопрос. Уверены ли вы, что сейчас уже время пришло для того, чтобы все объединились? Да, два замечательных вопроса. Я думаю, что эти оба способа познания, они естественные. Как только ребенок начинает различать между желтым, бананом, шафраном и маслом, они уже различают. Это то, что Пиаже называл ассимиляционным процессом, распределением по категориям. Это механизм выживания. Это опасно, это нет. Я не думаю, что нам нужно учить детей это делать изначально, но в то же время у них есть естественная способность контактировать, устанавливать контакт. Мы говорим детям, не смотри так на людей, но что они делают? Они именно контактируют, они подключаются к другому человеку. Поэтому проблема не в том, что мы должны чему-то учить детей, одному или другому. Я думаю, что вы уже это делаете. Вопрос, как мы перенастраиваем баланс, эквилибр этих двух людей для того, чтобы один не доминировал над другим. Это одно. Давайте посмотрим. Какой у вас второй вопрос? Напомните. О том, как вы различаете, как вы определяете, что сейчас время объединяться. Я просто так решила для всех нас. Вы знаете, я думаю, что когда мы наблюдаем за переменами в культурах, в обществах, научной парадигме, любое большое движение, оно движется как ледник. Поэтапно мы видим ранних птичек,
пионеров, лидеров, которые первые сразу бросаются в бой, и другие, которые, наоборот, остаются позади и очень инертные, кто-то посередине находится. Это все равно процесс, который займет определенное количество времени. Мы находимся на определенном этапе, но очевидно то, что наши попытки реформировать образование были неуспешны. И, на мой взгляд, я думаю, что нам нужно разработать такую модель образования, которая бы не основывалась на модели, ориентированной на промышленности, как то работало в XIX веке, или на той модели, которая была разработана в XX веке с развитием психологии, научного метода. Это доминирующая модель, доминирующая идеология, но здесь, на передовой, мы уже видим, что суть в чем-то другом, понимаете, что надо выходить за рамки сознания, расширять границы сознания. То, о чем говорил Фуко, кто знает. Еще вопросы, комментарии? К сожалению, микрофон не включен, не говорит микрофон, я не слышу, что там, какой вопрос. Если вы хотите услышать, о чем речь, попросите говорящего взять микрофон, пожалуйста. Вы услышали вопрос? Вы поняли вопрос, Линдси? Да, нет? Итак, вопрос заключается в том, что несмотря на когда мы пытаться сделать что-то в классе одним учителем невозможно, потому что всем существуют рамки, администрация, система образования, программа. Понятно, что это очень сложно сделать таким образом. Вся система сейчас, она чувствует, что находится под угрозой, и это типично для любого завершения процесса, для любого завершения цикла. Мы привыкли к стандартизации, к более ригидным рамкам. Конечно, инновации в некоторых сферах существуют. Мне кажется, что две вещи должны произойти. В первую очередь, у нас нет видения образования. У нас абсолютно нет видения образования. Мы в вакууме находимся и работаем в вакууме. Все, что мы пытаемся сделать, все равно основано на старой парадигме, на старой модели, на старых границах, потому что мы еще не осознали, в чем заключается наша цель. Не просто подготовили специалистов для рынка труда. Вот вы знаете, что образование образование появилось тысячи лет назад и происходит от древних греков. Так вот тогда образование нужно было для того, чтобы раскрыть сознание, для того, чтобы освободить разум, чтобы развить человечность. И в этой тенденции к профессиональному образованию, с которым все в порядке, в принципе, это нормальное образование, но мы потеряли то изначальное видение, мы забыли о развитии разума, то есть мы готовим, тренируем студентов хорошо сдавать тесты, хорошо проходить тесты, это... Мы потеряли то видение, которое было там изначально. И что же второе я хотела сказать? Я же сказала две вещи. Все, спасибо. Хорошо, ладно. Это будет секрет. Вторая вещь будет секрет. Когда я вспомню, я вам скажу. I
Ой, у меня, я еще приспосабливаюсь к разнице во времени, я уже не помню, что я имел в виду под вторым аспектом. Да, дорогие друзья, дорогая семья нашего трансперсонального сообщества, мне тут впереди нужно немного места. Мы стулья переставим для следующего докладчика, чтобы следующий докладчик мог взять слово. Кони Миллер. Нам сейчас помогут со стульями наши волонтеры. И групповой психотерапии различных типов психотерапии. Итак, Кони Миллер. Мы хотели поговорить о всемирном сознании, глобальном сознании, которое не происходит у нас в голове. Оно происходит путем связи с другими людьми. И когда мы говорим о трансперсональном подходе, о нашей трансперсональной группе, которая как семья, как Рейнер, как Джин говорили, Тобин, и нам необходим другой способ связи, связываться с людьми. Я подумала, если мы будем рассматривать связь в рамках нашей семьи, изучаем связи, как это происходит в нашей семье, как мы объединены. Поэтому давайте посмотрим нашу группу и подумаем, как мы можем еще больше объединиться и лучше друг друга узнать. Потому как трансперсонально подразумевает, что мы выходим за рамки пяти чувств, мы подключаем интуицию и получаем то, что мы называем духовным интеллектом. И духовный интеллект подразумевает мудрость. И действительная мудрость не заключается в том, что мы что-то знаем, а истинная мудрость касается не знания, не видения других людей, а означает видеть сквозь людей, видеть божественное в них, которое отражает божественное в вас. Давайте посмотрим, кто у нас здесь сегодня присутствует. Если вы первый раз на конференции, пожалуйста, перейдите в эту часть зала. Если вы первый раз на конференции. И вот видите, дети, они очень творческие, очень принужденные, и у них есть... И они быстро это делают. Поэтому, пожалуйста, не бойтесь. Если вы более одного раза уже, не первый раз на конференции, тогда вы сюда. Давайте, кто первый раз сюда, кто не первый раз сюда. Нам нужно просто сделать выбор. Нам сделать надо выбор и осуществить его. Давайте посмотрим, как сознание работает в нашей группе. На практике. Everybody can play. Все могут играть. Stand here. Давайте сюда. Нет, вы не можете спрятаться в группе. Пожалуйста, все выходите. Потому что мы также сейчас еще посмотрим, кто откуда приехал. Давайте мы будем... Потому что истинный духовный интеллект не требует слов. Посмотрите. This is really wonderful to have so many people that have come for the first time. Столько много людей здесь в первый раз, это здорово. So, for one of you,
Может быть, кто-то из вас хочет поделиться, как вам в первый раз участвовать в этой конференции? Вы смотрите на всех тех новых людей, которые к нам приехали. Как это, как что вы чувствуете, вы, представители этой группы? Я чувствую, что наш мир расширяется. Когда мы приходим в семью, мы хотим, чтобы нас тепло приняли. А теперь я хочу спросить всех людей с этой стороны зала, перейти в эту сторону, а вам передвинуться в другую, то есть поменяться местами. Все из вас уже много лет здесь, и вы смотрите на новых людей, а вы новички, свежие новички. А вы помните, что, как вы чувствовали себя, когда были новичками сами? Я всегда очень рад находиться здесь. И в первый раз точно так же было. Кто-то еще? Я была уже удивлена. I was very surprised. Именно тем, что... By the fact that we were many and how similar our thoughts are. And this feeling of family, I also felt it. That was for the first time when I came here. This is my third time in this conference, and I think we become closer and closer, and we become the closest relatives, the closest family. Они боятся. Они боятся. Эти люди. And remember, and when you look around, когда вы смотрите вокруг, вы видите, вот запоминаете, кто новички, очень много людей. Это очень новый опыт для меня. Я просто чувствую, что я уже очень старый, очень молодый. Я хочу вас всех поприветствовать и сказать, что это для вас будет новое. Вы узнаете очень много нового, и вам очень понравится. When we look at you, it feels like wanting to embrace you and say that we are happy for you. Welcome home. And sometimes we forget. Иногда мы забываем, как это было. И не думаем о другом человеке. По мере того, как мы объединяемся, строим связи, мы это развиваем. Вы все приехали из разных стран. Я хочу, чтобы вы нашли тот флаг, флаг вашей страны и стать возле него. Нам нужно, чтобы все участвовали в этом упражнении. Не могли бы вы все подойти и стать возле вашего флага? США, сюда подходите. Мы хотим строить связи. Дети будут играть, они будут использовать творческий потенциал.
Давайте, из какой вы страны? Ищите свой флаг. Давайте посмотрим, кто здесь у нас есть в нашей группе. Какие страны присутствуют? Я всех приглашаю, кто находится в этом зале. Вы знаете, сколько времени мне потребовалось эти флаги вообще распечатать? Если мы хотим развить групповое сознание, мы должны знать, кто составляет нашу группу. Кто здесь есть, кого здесь нет, кого здесь не хватает. Итак, мы знаем, что большинство людей из Молдовы. Так, а следующая страна? Следующий флаг? Латвия. Следующий — Германия. Литва. Эстония. Франция. Итак, что нас определяет, сопротивляет наше присутствие, это смех. А вы один здесь, единственный представитель. Нидерланды. Израиль. США. Россия. А кто-то еще остался? Кого-то еще мы пропустили? А вы откуда? Румыния. Вы не хотите к нам присоединиться? Итак, я хочу вас собраться по странам, если вы один, не страшно. Я хочу вас задуматься о том, как бы вы поздоровались в вашей стране без слов. Как бы вы сказали привет или здравствуйте кому-то, другому человеку в вашей стране? Давайте подумайте об этом, может, поработайте вместе, а я вам скажу, когда пройдут 2 минуты. Итак, как вы говорите «Привет, Болгария» без слов?
Тут у нас конфликт получается, да? Мы пытаемся выделить лидера. Кто же будет лидировать там? Ну, давайте посмотрим, кто станет лидером в этой большой группе. Так что? Еще одна минута. Вы откуда? Франция, да? То есть у нас в самой большой группе самая большая проблема. И мы сейчас видим фактически, кто становится лидером в этой большой группе. Ну что, готовы? Только без слов, без слов. Помните, никаких слов, ничего не говорим, просто показываем, ничего не говорим. Это кто у нас? Вы новая страна? Так что ли? Поскольку я вас исключила, ладно, пошли дальше. Сейчас мы будем так делать. Поскольку я забыла о Швейцарии и Болгарии, кто еще? И Швеция еще, да? Вы сейчас повернетесь вправо к следующей стране и поприветствуйте их без слов. А следующая страна повернется к следующей стране и тоже поприветствуй их без слов. Но что я хочу, чтобы вы на этой конференции делали? Что я хочу, чтобы вы делали? Если вы, мое понимание, когда вы встречаетесь друг с другом, например, на улице где-то или в холле, вы используете вот эти способы приветствовать друг друга без слов. Пожалуйста, используйте это, хорошо? Вот это моя просьба к вам. Хорошо. Так что, без слов, это Румыния у нас, да? Румыния сейчас поприветствует Болгарию без слов, да? Болгария, пожалуйста. А теперь вы поприветствуйте следующую страну, это Швейцария, и тоже без слов. Пожалуйста. Швеция, я прошу прощения. Швеция, поприветствовали следующую страну, только без слов. Сказали что-то? Молдова. Теперь следующую страну приветствуем. Да, на этой неделе нам тяжеловато придется. Хорошо. Следующая страна у нас кто? Латвия. Давайте, поприветствуйте Германию. Германия, а вы, пожалуйста, поприветствуйте Литву. Литва.
Индия. Следующая страна. Поздоровайтесь, поприветствуйте. Эстония, вы. Так, значит, да? Хорошо. Италия. Ладно. Спасибо. Так вы, значит, приветствуете, да? Следующая страна. Израиль. США. USA. Штаты, давайте. Индия. И мы что, кого-то упустили? Россия. И Россия, Румыния. Мы пропустили кого-то? Может быть, какая-то страна, которую я пропустила, нет? Так что общего? Вот во всех этих приветствиях мы соединены, мы улыбались, у нас был зрительный контакт, была радость. То есть у любви нет слов. Мы можем без любви, и может быть так, что нет любви. То есть я знаю, кто я, и могу знать о том, кто я. И вот теперь вы поприветствовали друг друга, и теперь, когда вы будете в Молдове, когда будете встречаться, вам будет тяжеловато, да? Нужно будет вспоминать, как это делать. Просто когда вас так будут приветствовать, просто вы будете знать, что это не сумасшедшие люди, просто они вас приветствуют. Ну что, значит, мы все-таки соединены, да? Мы в круге. И у нас есть вот это глобальное сознание, осознанность, групповая осознанность. И теперь мы выходим на трансперсональную осознанность в этой группе. То есть каждый из вас выберет карточку сейчас. И когда вы найдете свою карточку, вы там найдете тот же самый номер, и вы объединитесь по этим номерам, то есть все двоечки станут в одно место. Да? Давайте. Как мы найдем друг друга? Сюда кто-нибудь идет? Не-не-не, цифры — это нечто международное, поэтому тут все одинаково.
вы ждете, чтобы вас кто-то нашел, или все-таки пойдете, кого-то найдете? Найдите свои карточки, давайте. И что, как мы нашли друг друга? Тут восьмерки у нас, да. Так что, вот когда вы нашли свою группу, да? Как мы нашли друг друга? Что происходило трансперсонально, межличностно? Как это происходило? Вот этот высокий уровень интуиции, сознания, это то, о чем мы, возможно, даже не знаем. Как мы нашли друг друга? Когда вы нашли свою группу, а если вы нашли свою группу, пожалуйста, сядьте рядом и обнаружьте, вот подумайте, какие три вещи, которые вот объединили, что общего было. Три вещи, которые были общие в этом. Но тут шестерочки у нас. Значит, нужно найти три вещи, которые вас объединяли. Что было общего? Кроме того, что у вас общие карточки с пятерками. Кэти, не хочешь присоединиться к нам, поиграть? Не хочешь, мы тебе тоже карту дадим. Карта есть? Идете сюда к нам? Кэти, вот тут еще одна есть. И вам мы дадим карту. Будете играть?
Когда будете готовы, пожалуйста, садитесь со своей группой. Если готовы, садимся. Прямо на пол садимся. Давайте, чтобы я видела, что вы готовы. Когда будете готовы, садитесь на пол. И вот теперь вы все как детки. Детки, которые играются. И вот сколько из вас в группе одеты в одни и те же цвета? Смотрите. А сколько вон там у нас в пиджаках сидят? So how do we find each other? Так как же мы нашли друг друга? Are you finished? Okay. Вы закончили, да? Да. Так вот, что я хочу попросить вас сделать. Представьте свою группу так, чтобы вот вы показали те три вещи, которые вас объединяли, что у вас было общего. Для начала у нас нужен рациональный интеллект, который с правой стороны нашего мозга, который будет говорить, и другая сторона мозга, которая креативная, которая творческая, и то, что вот объединяет эти две части мозга, да? Что нам понадобится. Это то, что отделяет нас от детей, правда? И вот чтобы объединить вот это с творческим подходом в этой комнате, вот и когда будете говорить вот эти три общие вещи, остальная часть группы будет показывать действиями, какими-то жестами, да? То есть вот, например, я слышу, что эта группа пьет вино, все они любят пить вино. И вот они должны будут как-то показать, что они пьют вино, и они представятся этой группе. Так что, кто готов? Давайте, вы первые, да? Вторые? А кто первый? Давайте. Какой у вас номер? Десятка, да? Давайте. Пойдем от десяти вниз. Восьмерку у вас, да? Не видно отсюда. Ну, давайте, вставайте. Давайте вот, внимание вот к этой группе. Смотрим. Вы должны показать жестами, действиями те три вещи, которые вас объединяют, что у вас общего. То есть вы все работаете с людьми. Второе, мы все практикуем духовные. Они все медитируют, да, духовные практики. И у всех есть университетская степень, то есть высшее образование. Прошу прощения, сейчас микрофон не говорят, не слышно. Все они в пиджаках. Ну что, спасибо. Следующая группа. Очень интересный был вопрос, очень многое мы обсудили, обнаружили, что первая и самая важная вещь, это почему мы здесь, почему мы попали в эту группу.
И нам интересна самая интересная вещь в этой жизни – это любовь. Мы знаем, что это такое. Мы постоянно хотим это ощущать. Мы ищем этих ответов. И похоже, что вот так это для нас. Второе, что мы обнаружили, это то, что мы на самом деле вот, действительно очень любим танцевать. А третье, что мы обнаружили, это что мы являемся частью природы, и что мы любим природу. Спасибо. Сами выбирайте, кто дальше. Так, наша группа. Окей, our group is a small one. A very small group. So what do we have in common? Loving hearts. It's something here. We love all of you. Love you very much. And we have big hearts. White color. All of us. We are... How do you say that in Russian? She asks. Okay, you know, we are all in Nirvana now. Because it's white, white color. And the seven, number seven from here, is the thing that we have already passed the seven steps to enlightenment. Yes, that is. Thanks. Ну, знаете, иногда вот мы попадаем в какую-то группу, смотрим на кого-то, и мы уже готовы судить. Настолько готовы судить, просто вот посмотрев на этого человека, просто потому что у нас есть определенное восприятие. Да? И когда мы действительно узнаем кого-то, потому что, как я говорила, истинная мудрость — это когда через смотришь, сквозь, а не на кого-то. Да? Здравствуйте всем. Первое — это то, что у нас у всех есть светлые глаза. Второе — нам всем нравится комфорт. Ну и последнее — то, что мы все, по крайней мере, один раз в жизни пробовали холотропное дыхание. Ну и нас здесь семь, нам семерка попалась. И мы все, у нас у всех есть синий цвет в одежде, нет? Ну, мы все в штанах. И нам нравится саморазвитие. То есть очень-очень много вещей мы нашли. Так, кто следующий? Здравствуйте. Скажу на английском, скажу на русском, и потом покажем. Перевод есть, да? Есть перевод? Ладно, тогда только на английском скажу. Во-первых, у нас у всех, нам всем нравится личностное развитие. Второе — это то, что мы обнаружили, что у нас у всех есть день рождения. И третье — это то, что мы обнаружили, что у нас всех есть женщина внутри.
женское внутри. Thank you. Спасибо. У нас у всех были десятки, пятеро из нас, у нас были десятки червовые, а другие были пиковые, и все мы с самого начала сказали, что у нас было 8 разных слов, но все так или иначе вышли на то, что у всех есть какой-то личностный лидер, то есть лидерские качества. Ну вот попытайтесь теперь как-то это выразить или как-то показать. Лидер. Другое слово было, это суть, почему мы являемся лидерами, и суть в том, что любовь, то есть слово любовь. И любопытство, любознательность. Спасибо. Ну, мы очень много вещей общих нашли, думаю, что около 14 или 15 вещей. И вот тогда мы решили, что, наверное, нужно сконцентрироваться. И одна из первых вещей, которую мы нашли, это плод. Второе. Улыбка. И улыбка глазами. И любовь в наших сердцах. Здравствуйте всем. Наша группа, у всех нас есть сердце, большое сердце, которое готово отдавать любовь. Мы трансперсональные, у нас много измерений, многомерны. Но в то же время каждый из нас отличается друг от друга. Мы все разные. Спасибо. Ну что, мы девятки. Очень важное число. И мы обнаружили, что то, что мы любим, мы все любим, это путешествовать по миру. Второе, что мы нашли, это то, что нам всем нравится смеяться. И третье, что мы обнаружили, и очень интересно, это то, что нам всем нравится заниматься сексом.
Теперь вы будете смотреть, как там Виталий приветствует, да? Внимательно смотреть, как они это делают. У нас очень важное число. Это двоечка. И все мы смотрим на красоту каждого здесь присутствующего. И мы все хорошие терапевты. И у всех у нас есть семьи. И все мы чувствуем, ощущаем бриллианты в душах каждого, кто здесь есть. Спасибо. Кто-нибудь что-то хочет добавить? Вот это и есть то самое трансперсональное в действии. И нам нужны связи для того, чтобы было у нас глобальное сознание. И нам нужно углубляться, погружаться в эти связи, чтобы узнавать друг друга. И вот это мы увидели в этой группе, как Джим сказал, что вы именно те, кто внесет изменения, кто что-то поменяет. Но для этого нам нужно знать, кто мы, о том, кто мы. И я хочу, чтобы каждый из вас, особенно те, кто опоздал, может быть, или кто не участвовал в этой игре, чтобы вы для себя поняли, укажите на себя, укажите сами на себя. Просто покажите на себя. Да, да, да. Вот, вот сюда, наверное, нужно показать, да? Вот это вы. Это то, кто вы есть. Вот это и значит знать. А вот это значит знать об этом. Вот это знать кто, а это знать о том, кто. Вот это и есть разница. Спасибо большое. Будет сегодня вечером. Завтра. Завтра будет душа Европы. И это шанс для всех из вас участвовать в представлении. Поэтому, пожалуйста, все из вас, кто может петь, кто может рассказывать стихи, танцевать, пожалуйста, подходите ко мне, мы вас включим в программу. Я буду, так сказать, дирижером завтрашнего вечера. Поэтому песни, стихи, танцы, что-то, что вы хотели бы сделать своим вкладом в это глобальное событие. Марина переведет это все на русский еще раз. Завтра вечером.
Tomorrow night, unfortunately, when we were printing it, they forgot to include the concert in it. So those of you who had the Russian version, please make a note that at 8:30 tomorrow night we'll have this traditional concert, which has been organized for 15 years. It will be held here. And we have a new leader orchestrating it this year. You can make your own contribution to the concert. This could be dances, jokes, poems, whatever you want. Please come up to Serge and tomorrow today or tomorrow until lunchtime and register. And I have another announcement. We are leaving at 4:30 p.m., not at 4 p.m., but at 4:30. At 4 o'clock, we will have a 15-minute presentation of an international transpersonal project called DAISY, which will unite all our community and will promote transpersonal knowledge and transpersonal experts. So within 15 minutes, we will show you, our IIT specialist will show you how it works, and you will be able to start registering or even participating, cooperating, because we already have 5 accredited institutions. We will be able to unite them within a single program, a single network, to be able to work with video education, video learning. And then, и что важно, вам нужно ко мне подойти обязательно, если вы хотите участвовать в концерте. Потому что если вы этого не сделаете, я вас самих не найду. Очень неплохо было бы сегодня, чтобы вы успели все-таки это сделать, чтобы до завтрашнего дня мы все должным образом организовали. Спасибо. Итак, сейчас будет говорить Марина, она будет говорить по-русски, поэтому, пожалуйста, все, кто не понимает русский, возьмите наушники. Марина является психотерапевтом, учредителем управления по трансперсональной психологии. Она более 15 лет занимается деятельностью в этой области. Она первая женщина в мире, у которой есть 3 сертификата: европейский трансперсональный, мировой трансперсональный, а также она очень хороший друг. Она прекрасно, с прекрасной речью выступит. Давайте послушаем ее. I'm happy to welcome you all here, all the participants in our conference. I'm very grateful to all the organizers that love and care that we've received as speakers, as participants, is very important for us, for all of us who present, who listen. And I'm very happy to present you a new international project that relates to the topic of our conference. This is a new international project aimed at making education joyful, provide a delightful education, delight in education, what our secondary, higher schools lack now, and universities, of course, postgraduate degrees. Moscow School of Brain and Cognitive Science, Moscow Technological Institute, the Khahil Technologies Company present you the Open Brain Project. The first step of this project was to organize, to hold a conference, TED conference in Russia in spring this year. This conference has been a success, a great success.
We had wonderful speakers. This was a huge international event. Many of you know about TED conferences. It's translated online, and the best speakers of the world present their ideas in science, technologies, culture. This time, these were new ideas in health and medicine. I was also one of the speakers at the conference. This was a very emotional moment in my life, because if you become a TED speaker, you stay a TED speaker for the rest of your life. The mission of TED in Russia is to introduce new active technologies of medicine, health, and lifestyles, to make the brainstorming of new ideas and a common act, and to make it accessible for the wider society of people who want to learn, who want to make education the goal of their life. Because if you don't continue learning, you will remain back. This project is aimed at metropolis residents who have less time. That's why we apply the newest technologies and the newest methods in education. We have 10 areas of our work. This is culture, pop science, popular science, instruments of personality development, lifestyles of the metropolis, the ability to build relations, digital technologies in education, health technologies, technologies that combine the form and the contents. This is a new approach. Professional growth, business instruments. And I also would like to draw your attention to the life mapping area. This is a very new area, because it is needed for the modern students who do not know how to build the global scopes, global goals in life. We have discussed it in many meetings with modern teachers. The ability to build life mapping could help young people to see the global purpose of their life. Because when they go towards that goal, they get lost sometimes and they cannot proceed further. The Open Brain project will be aimed at a business project, company projects comprising behavioral economics, and neuromarketing and neurobranding, cognitive studies, career and health, and development of new toolkits. Many new outstanding people, like Dan Ariely, for instance, are involved and engaged. This Dan Ariely is one of the best specialists in behavioral economics. He's participating in the project. The project also supposes scientific studies. We conduct applied studies based on the most advanced scientific research. But this, the scientific findings have to be also understandable. They have to be understood by the rest of the society. On the screen, you see the projects that have already been implemented in Russia, like the Culture Code, the Corporate IHSC program, the Global Issues and GRI Index, the ozone, freon, and CO2, the SNA analysis, and the last project, which is very important, how to develop
technique grading in high school. This is an area that we have been avoiding. We have never considered it, how to build the relations with the child so that they stay active throughout their education career and not to lose their interest in studying and learning. The scientific supervisor of the school is Dr. Stuart Heller. He's a very famous. He has a bachelor's degree in mathematics and PhD in psychology. And he is very a significant figure because he's a very balanced, developed personality. And we're happy he is in our school. Our approach is to inspire, first of all, employees and managers to new ideas and projects, to help them become mobile in their life mapping, not to stick to the old stereotypes, to those boxes that that they are in that prevent them from seeing the future, to solve to help to teach them solve practical problems and cases, to study relevant research tools, to organize lifelong learning, and to create an open platform that will be guided by friendliness and cooperation. And among our partners are Institute of Psychology of the Russian Academy of Sciences, Institute of Neurosurgery, named by Burdenko, Institute of Nutritional Science, Laboratory of Neurobiology of Memory Institute, Moscow State University Department of Psychology, Institute of Gerontology of the Health Ministry, as well as IBM, Institute of Worldwide Ideas, Scientific Center for Development and Commercialization of New Technologies, Skolkovo, Moscow School of Management, Skolkovo, and so on. I consider that the contribution to the field of psychology and psychotherapy development will be very significant due to this project. Thank you. This has been the first part of my presentation. And the second part is the continuation of what I talked about in the TED conference. And it's a very important topic in my life, and I will be happy if it reaches out to your soul. It's called to love and work. 30 years ago, I would have started by saying that there comes a point in the life of every person when they start developing, and this happens just by itself. Now I have become older, and I would like to say that to become yourself is a miracle. It happens very rarely. It's work. It's hard work. And it didn't seem that hard when I was younger. But as I feel it today, I feel that the moment has come when you just cannot waste time for gibberish, for small things that fill up our lives. Nobody can afford this now. Not me, not you, not the society in general. We cannot do that anymore. But if you can clearly understand what you don't want, you can verbalize it, but you cannot always say what you want, because this is something you feel. And you can say that you want to become true yourself, that you want to be true yourself. And the most difficult is to remain true yourself. Two most necessary things in life are to love and to work, and they are most difficult to achieve. Because love and work are like in a partnership. If something doesn't work in love, then we start demanding success in business. If we do not have success in business, then we are very demanding to our partner. And mostly it's unjustified, but the work cannot compensate for feelings.
For every person, their work is the only. I would like to be able to get my feeling across, because this is the only way to show love for our environment, for our world, by the way we work, by the way we do what we can do best, by the way we dedicate ourselves to our work, by the way how we can do it in the best way, because this is the only way how I can show it to the world. This work, that's why our work can become sacred, and we can be proud that we are working, that's provided we work where we are needed. You know this phrase that only rich people know where money comes from? When they work where they want, they earn how much they want, and so on. This is a beautiful phrase, but we do not have any moral right to work, not in our place. There have been a test performed. Psychologists ask their clients whether they would do this work if that was the last day of their life. And if it's so beautiful, why don't we do it if it's the last day of our life? Because we have resistance. Resistance is a very subtle, very childish mechanism to avoid hardship. This is a habit we have from our childhood, and it's so deeply rooted in our mind, in our mentality, that we do not see it. Because to recognize your talent is to take responsibility for this talent, and to reject helplessness, the possibility to do nothing, to say I cannot do it, I do not know how to do it. So this is forever. This is for good. And if you want to achieve something, you can do just one thing. You can. You have to face your fear, because your fear prevents you from seeing where is your development area. And but the main condition is discipline. So, you know, this is quite unexpected. So when you become old, you understand, you finally realize that you need discipline. You have to be disciplined. And this is not so easy, because discipline is when you always watch your success. You are investing your money very thoughtfully. You study, you develop your growth points. You do it every day with no vacation whatsoever. You practically become the leader, and the antithesis is to find many excuses why you can do it right now. Our inner monsters are known. This is the fear to change your self-image, to stop receiving the support from people around that you're accustomed to have an opinion that is different from the opinion of the others, to recognize and to take on the responsibility for your achievements. Another important point is that in many cultures there is a prejudice from being successful. It's quite unexpected, but I can say that for the Russian culture it's true. It's definitely true, because success, only gods can be successful, and these are our parents, and we remain infantile. We do not take on the responsibility. We fear becoming perfect, and we are fear standing out from the crowd just as much as we fear to stay unobservable. So we want it on the one hand. We want to shout out, here we are. But at the same time, we kind of think, oh, have I said that? Was that me? And we want it at the same time. We get new possibilities every day. I think all of you here know this practice, but when we get them, we resist them.
first of all. This can be a new job, a new project, new opportunities, new contacts. How much courage our creativity requires? This is a positive protest against our own resistance. In any role, in any status, psychologically successful people are those who know for sure that they live due to their abilities, due to their powers, and for their own life goal, for their life purpose. Because a person is very optimal, they are optimal to themselves, to the evolution, to the surrounding world. This is our right to our own life, which is very, which is harmonized with the entire being. It's like with toys and ice cream. Well, we do not have where to pile toys anymore. We have to grow up and to start doing something. So where do we start? I want to give you a very simple instrument that everyone of you can master and use in their life, and this is observation. Your own resistance this is new work and routine. As soon as you say that you do not want this new work, this is resistance, your own project of resistance. So as far as you say, as soon as you say, oh, I don't want to do that every day, that is also resistance. That is just another phase to it that you want to look into. And now I would like to discuss something very complicated, and this is love. Love is work. And when I talk about this, when I say this phrase in different audiences, I feel this pressure, this tension, because everybody works, everybody comes home and wants to get relaxed. How come? How come do I come home and do I have to work there? Yes, this is work, because you have to love in your talent, you have to love your work, but at home, this is exactly the place where you have to work, because this is an art that you have to learn for all of your life. And it does not happen all of a sudden by itself. Maybe I will be just an annoying teacher by saying that, well, it does not happen all of a sudden, you have to work to do that. But initial partnership is neurotic. We come to our partner and say, no, we do not have that, you have that, give me that. This is our, we say that in our thoughts. And our partners say that to us, the same thing, say to us the same things. Maybe they do not vocalize that, they do not say it out loud, but they have to know, because they say, I chose you, this is why you have to know exactly what I need from you, because I chose you. And this is a very complicated moment. So in love, there are some difficult things, some hard things, and there are beautiful things. First year, for example, is a crisis. The crisis is the thing that you have to remain the same, to remain together, that you have to survive. And maybe it's very complicated when your partner thinks that this survival is something that the other person has to deal with. Maybe we think that exactly the other person has to take on the responsibility for what we have to do as a pair, as a couple. 7 years. The family has to complete itself, to realize itself as a pair. It has to come up with a face, with a system of values, and you have to expect from your partner the whole importance, all the importance of the creation of this system of family. When you come to 11 years of marriage, it's the most complicated crisis. All projections just end. They get finalized, and finally, eventually, we start seeing in our partner somebody, oh my God, who is this person who I have lived with all these years? I do not know that person, but there's a perfect idea to just fall in love again and say, wow, what an interesting person I have beside me. And 25 years. 25 years is just a check for strength, for
power. And I'm greeting everybody who has lived through these 25 years of marriage, because this is exactly the moment when this is the, you know, this moment of first moment when you meet, you come to understand why I met this person, and you look at each other. Our beautiful capabilities for the rest of our lives, together. How come? And a woman thinks, will I be able to make something beside this man? And a man thinks, will I be able to understand the deepness of feelings beside this woman? It does not sound simple, but all our significant acts come from everyday efforts. So every morning, just take your ingenious ideas, use every day your intuition, the hints. You know, it's all very closely related to where you live, to the place where you live. This is the home that is so close to you. Simple things in love are much more complicated. This is about showing fears, about opening to the one you love, your vulnerability, and the most important hint, the most important idea is to train this state of inspiration. Try to remember it in your muscles, in your mentality, as the peak feeling when you experience this, because you know that you will do it, because you know by the whole of yourself. And these are very local things, but you need to have them in all the spheres of your life, in all the significant spheres of your life. And only then it is going to become your new beginning, your new second birth. So that's why I want, but I'm afraid, we substitute by I'm afraid, but I'm going on. Thank you. Представить вам Владимира Макова. Это человек, который был фактически пионером трансперсонального. Это человек, который этим занимался в России. Именно он расширил вот это знание, он делал это на протяжении 30 лет в России. Он психолог, он преподает, он делает это из различных книг, он автор различных книг, и он занимается публикациями в области трансперсонального, одними из самых важных публикаций в области трансперсонального. Очень хороший друг. Владимир, он с вами, пожалуйста. Я люблю Россию. I love Russia. Good afternoon. Добрый вечер. I will speak English and good evening. Accompanying text of my presentation will be Я буду говорить на английском, а слайды, которые я буду показывать, будут на русском. Yes. Так что, я хотел бы сконцентрировать ваше внимание на тех идеях, которые касаются картины в пространстве. Изначально эти идеи были вынесены в западную культуру Карлом Юнгом, который описал миф о герое, это тот, который шел в другие миры, который боролся с различными врагами, и возвращался обратно. И вот Юнг говорит, что миф об этом герое — это самый важный миф в человеческой культуре. И знаменитый
Философ Лео Шестов, российский философ, он написал, описывал свою философию как странствие по душам. И вот этот стиль его философского изложения, это было еще изложено в Достоевском, и вот это было описание гуманности. То есть это, в принципе, это новшество, потому что каждый раз мы получаем какие-то новые знания, и каждый раз мы находимся в странстве, в неком пути. Путешествие в новые миры. И вот когда мы начинаем внутреннее путешествие, когда существует определенная связь между новизной и путешествием, и именно когда мы начинаем это путешествие, самая важная характеристика этого внутреннего путешествия является сказка, то есть это мифологический мир, как в сказках. Вот, например, здесь постер о хоббите, да, то есть это вот тут ожидаемое путешествие, о котором мы говорим. Вот если посмотреть на современные миры, вот эти фантастические фильмы, например, «Алиса в стране чудес» или «Бесконечная история», путешествие каждого человеческого существа начинается тогда, когда мы начинаем внутри это путешествие. То есть это не физический мир. И первый ученый, который говорил об этом в деталях, об этом путешествии, это тот человек, который писал книгу «Герой с тысячу лицами». Она была опубликована в 1949 году. Вот, это был Кэмпбелл. И он говорил, что основой мифологии был вот этот герой, который путешествовал, то есть путешествие героя. То есть это было и в Индии, это было и в кельтской культуре, и в славянской культуре. Это я пропущу. Вот это структура путешествия героя Кэмпбелла. Это некий цикл, там, где он начинается, где он заканчивается. И вот это... Вот эти идеи, они были совершенно, начали быть, они стали очень популярными в западной культуре, особенно в Голливуде. Они, тогда, когда Джозеф Лукас, режиссер, перед тем, как он снял «Звездные войны», он стал студентом и следил за тем, что делал Кэмпбелл, и он писал свои сценарии именно с Джозефа Кэмпбелла. И вот, то есть он стал его... Кэмпбелл стал его очень хорошим другом, и они очень много лет сотрудничали, и они работали вместе на его ранчо, и именно тогда вот этот миф, он зародился. Что-то здесь странное происходит с этой презентацией. Вот еще одно представление. Это уже не цикл, а, скажем так, карта вот этого путешествия героя. Что для меня важно, что очень много лет я изучала работы Джозефа Кэмпбелла, я давал семинары по работам Кэмпбелла, по его стандартам. И вот тогда у меня возникло некоторое подозрение, потому что у меня появилось какие-то, перестали появляться какие-то сигналы о том, что эта карта Кэмпбелла, она очень углубленная, но она не полна, недостаточно полная. Я понял, что там, где Кэмпбелл обнаружил одно путешествие мифологическое, на самом деле там было три различных путешествия, которые соответствовали различным трем уровням человеческого существа. Один из них — это мифологический, другой — это экзистенциальный, третий уровень — это трансперсональный, духовный или... самый эссенциальный, самый важный. И вот эти три слова мы на самом деле можем их обнаружить и в древних картах внутреннего пространства. Вот, например, шаманические миры, потому что есть три мира. Да, это нижний наш и верхний мир. И у каждого, то есть в каждом доме, в общем-то, есть подвал, да, сам дом и то, что сверху. Это чердак.
То есть и у нас есть тело, у нас психическое, и есть третий мир. То есть это вот такое представление. И, наконец, я описал то, что мы называем внешним или материальным путешествием, то есть это путешествие в нормальной жизни, скажем так, да? Также есть три внутренних путешествия. Это мифологическое, экзистенциальное и духовное, или и трансперсональное путешествие. И проблема с Кэмпбеллом, его голливудским представлением, его идеей, это то, что не намеренный Кэмпбелл и голливудские люди, они вот как бы занизили вот это духовное путешествие, экзистенциальное путешествие, они снизили его, спустили до первого уровня. Вот это символическое представление первого мифологического путешествия. Вот эта картинка из музея креативности в Москве. Вот эта структура мономифа по Джозефу Кэмпбеллу. И вот еще кое-что интересное. Вот эта структура сказок, легенд. Попропу. Эта книга была опубликована еще в 1928 году, то есть за 20 лет до Кэмпбелла. Абсолютно та же самая структура, вот эти мифологические функции. А вот тут посмотрите, это структура мифологического путешествия по Кристоферу Воглеру, очень известный сценарист в Голливуде, и сейчас 99% вот сейчас пишутся по Кристоферу Воглеру. Сценарий пишется по Кристоферу Воглеру. Ну, тут, наверное, мне не будет времени это объяснить. Это другие учителя, скажем так, Голливуда. Это как пишутся сценарии для фильмов. И если пойти дальше в суть различных героических путешествий, мифологических путешествий, суть становится, это как бы вы выходите из массы, вы становитесь узнаваемым, люди вас знают, люди знают о вас, они узнают ваше лицо. Значение экзистенциального путешествия в том, чтобы стать личностью, чтобы стать полной личностью. И самой лучшей картой такого описания это в Камю, Сартре, в Достоевском можно найти и так далее, и так далее. И вот тут это не снижается до мифологического путешествия. И вот, и это очень важно. И, кстати говоря, одна из лучших карт экзистенциализма давалась Германом Гессе, его «Это как стать полным», это магический театр, и вот именно это и есть экзистенциальное. Трансперсональное путешествие — это выйти за пределы иллюзий. И самые лучшие карты такого трансперсонального путешествия, их можно найти в традиционных спиритуальных практиках. Вот каким образом получить такую картинку, как освободиться от иллюзии, как выйти, так скажем, из матрицы. Ну, удивительно, может быть, но вот этот известный блокбастер «Матрица», да, он не спускается до модели Кэмпбелла. Это можно, в этом фильме можно найти все три типа вот этого путешествия героя. Тут мы пропустим некоторые слайды. Когда я говорю о путешествии героя, я хочу здесь также ввести идеи примордиальной психотерапии. То есть это та психотерапия, которая идет до психотерапии, то есть до Фрейда и до Брауэра. То есть каким образом тысячи лет люди, человечество справлялись с этими социологическими проблемами. Тысячелетия еще в библейские времена, во времена Будды. Что же мы делали с этим? И я исследовала это в течение очень многих лет, каким образом работала психотерапия, что это вообще такое. И я обнаружила очень интересную историю из библейской. Вы помните, что это был отец западной медицины, это Херон, который
также преподавал медицину, вот это был бог Асклепий, да, это был бог врачевания. И вы, вероятно, знаете, что в Асклепионах, в его дворцах, греки, они там излечивались. И вот это, кстати говоря, вот это Эпидавр, Пелопоннес. Греция, это тоже Асклепион. Видите, тысячи людей, которые собираются, чтобы проводить целые ночи здесь, и чтобы путем мечт, путем снов, скажем так, чтобы получить какое-то излечение, чтобы излечиться. И вот буквально недавно я вернулся с Радес. Там я был в очередном Асклепионе, видел, как это все. В греческой традиции была еще богиня Панацея, Гигиена. Узнаете слова, да? Панацея и Гигиена. Еще... Еще один студент в греческой традиционной медицине, это был Гиппократ. И я был на вот этом острове, на Косе, там, где Гиппократ принимал своих пациентов. Но Гиппократ подтвердил, что есть причина, она заложена в материальном мире. То есть еще с того времени мы можем заметно, каким образом вот идет вот этот обмен между психотерапией и материальной медициной, между внутренним и внешним миром. И таким образом... Ну вот и все. Но теперь мне очень приятно будет представить вам Теперь я хочу представить вам Людмилу Сербину. Людмила Сербина – психолог, психотерапевт. Она из Москвы, из России. Доктор философии, лидер ориентированный на клиентов психологии, психотерапии, процессуально ориентированный, профессор и представитель Европейской ассоциации психотерапевтов в России, преподаватель в Институте интеграционной психологии и очень-очень яркая женщина. Good afternoon, dear friends. I'm going to deliver my presentation in English. And the things to tell about today is about it's an approach like process-oriented psychology and psychotherapy. Therapy. Maybe somebody is already familiar with this method, maybe some of you do not know anything about it, but those who are not familiar will get familiarized, but those of you who are already informed about it, you will get another opportunity to refresh your perception about this method. The founder and ideologist of this method is Arnold Mindel, and in due time he came to Switzerland. It was in the 60s, his first
degree was in physics. But when he came to Switzerland, he just wondered what dreams are. Night dreams. What kind of experience is that? And when he started working with his dreams in the psychoanalytical school of Jung, he had a very interesting dream about the idea of the dream was that to be able to merge physics and psychology. And he was so much struck by this idea that his whole life he dedicated to this issue. And currently, the School of Process-Oriented Psychology around the world is gaining more and more positions and strengthening its positions, and more people come to this school from different countries of the world. Development of process work in Russia started back in 1991. In 1990, Mikeyev went to Vasilyev, the one you have already met here. He met Arnold Mendel and invited him to Russia. So the first visit of Mendel to Russia was happened in 1991. And the first training program was conducted in 1999. It was launched, it started, and it is currently being finalized at this moment in time, and we also have a lot of training programs in Russia. On April 29, 2009, we registered at the professional process community. In spring 2012, we registered modality for process-oriented psychology and psychotherapy, who are the official representative of the European Association of in Russia. The process-oriented approach is something that is a modality that allows achieving utmost recognition and creativity in the opening of the process that happened to a person. This is something that happens in a person's inner world. They work with such directions and issues as body symptoms, dreams, changed states, dependencies, conflicts in relations, work with business structures. And we currently, this approach is to the best extent developed in the sphere of inner work with yourself. This is when a psychotherapist teaches a client how to work with themselves. And this is the meditation that can happen inside of a person with his inner parts, his inner world. And there are many schools work with this, but here it's a very special method, and there is it's very nice to get familiarized with this method and to broaden your knowledge about it. And from the point of view of process-oriented approach, I'm going to tell something about the theory of this approach and this method. And from the point of view of the reality of this approach, there are three levels. This is something that process-oriented psychotherapist works with. He works on all three levels of realities. This is the consensus, generally recognized level, the dreams level, and the deeper level. The consensus is the reality. This is the environment where we live, where we pay for, where we pay for bills, where we meet, where we speak the same language. The dream level is a level that is not conditioned by the reality. And this is the reality of our dreams. In Russian language, we have a very nice word, very much concerned about
about the our interpreters. This is something that happens, a dream that happens in reality. This is a way to translate it. This is when you dream 24 hours a day, when you are in a dream and when you have this permanent contact. So these are not only night dreams. These are also dreams that happen as a whole, the dreams of our life. And getting access to these feelings, both in night dreams and in body symptoms and through it's very important and it's very interesting. That is something that opens another part of ourselves, which makes us more complete and more integral. And the deepest level is the essential level. And this is the Tao level, this is the emptiness level, this is a level of power, this is a level of the deepest essence level, this is the level of God, and an opportunity, a capability to get closer to this level and to get access to this level. This is a very important aspect of the work of a professional psychotherapist. And speaking about process approach, it is very important to speak about the concept of the dreaming body that was discovered by Mendel in 1970s. And the term of dreams was used to describe basic and unconscious recognition that is prior to your mind. And this is something that manifests itself in all aspects of everyday life. So what is a dream? To be able to understand what it is and what we interact with, here we have to speak about the thing that, for example, we have the Earth and we have the Moon. And from physics we all know that between the Earth and the Moon there is attraction. But does anyone of you, did anyone of you touch this power, this of attraction, and this power can be identified as a dream? Conditionally, we know about this. We know that there are tides. We know that but you cannot touch it. You cannot take it in your hands. We can touch it through our dreaming body, through our dreams, with which at a very deep level we get into contact with and try start feeling these forces and include in ourselves, incorporate in ourselves the forces of different fuels that are around us. And process work, according to Mendel, is concentrated on, again, here in the picture we have a dream. The dream, what is this attraction of the Moon, through what it can manifest itself? Like tides, this night dream, it manifests itself through night dreams. So in our dreams at night, we can dream about a fight, or we can have some body symptom, for example, a headache. We can feel that there is some hammering in your head, or maybe in some relations with somebody, with your spouse, because maybe you have some permanent conflicts, so we fight, or the level of global channel, we have some accidents, for example, we get into an accident, hit by a car or something like that, and through all these events in our lives, through all these synchronizations, these dreams, these ideas knock on our door, and a night dream, a symptom, our relations, this accident, this is a door to a dream,
This is a door to the broadening of our inner reality. And being able to get into these messages through these tides, for example, oceanic tides, through this we can get access to the dream that we have in our life. And how? How can we get this access? Through what? And the process-oriented approach tells us that there are main changes of perception on the consensus level of reality. We can hear, this is the audio channel, then we have perceptively, we can feel it, we can see it, so it's a visual channel. We can see some pictures, some change in colors, or dark, the dark and the light, and through movements from what how a person moves, or through the channel of relations, what relations we get into, and through the world channel, what happens in the world, what conflicts on the world, global level, how we meet the world. We can meet the things that we did not yet get conscious of, something that we do not know about us. And working with the channel, we get to learn the languages of recognition of ourselves in the society. And this is the first training that we have. And the second training in teaching of consciousness is the consciousness of the mind. And this is something that is oriented to development of the skills that and that allow us to recognize everything, realize everything in this world. This is something that we have in this process-oriented approach. This is the three levels that I described earlier. And step by step, or simultaneously, maybe at once, we learn how to work on all three of the levels. And the third level allow us through a certain hologram to see the process that happens to us on all the three levels. And awareness is something that is very important in this process. Said that to be aware of a process, to realize a process, is 75% of your work. What to, where to start? At first, we work with the channel perception. We understand, we realize in what channel, by what channel this or that information comes to us. Then we can change those channels in a more aware way, because if we are accustomed to see or to hear, we can try and feel what else is going on in our body and to move our attention from the visual channel to the tactile channel or other channel, and to see what is happening with us at that very moment. Those senses that we are not used to, that we are not accustomed to using. Metropolis residents are usually stuck with visual and auditory channels, and they do not use the movements. They don't use movements. They do not use the channels that exist around us, and they cannot switch from one channel to another intentionally. This is that aspect that you can start with, that you can start your journey with, to start by
watching what channel is working by, what channel you receive information, then go deeper and capture more subtle feelings that are related to the atmosphere, to the space, to the vacuum, to the deep understanding and feeling of the earth, of the universe. Of nature. And we'll have a presentation, a workshop in the afternoon where we'll try and explore this inner navigator that we all have and to see what way we are going and how we correlate with our inner navigator. Thank you for your attention. Я должен сделать объявление, что семинар Ирины Игоревой будет проходить, Ирина Егорова будет проходить в гостинице Джоли Эйлон, которая находится в 200 метрах от зала Courtyard, от нашего зала, в котором мы находимся. Буэнос-Айреса. Мы любим Буэнос-Айрес. Замечательная страна, замечательные люди. Освальдо является адвокатом, психологом и исследователем. Он председатель научного сообщества IKIN. И он опубликовал очень важную книгу по тематике. Он вам ее покажет. Теперь Освальдо начнет свой доклад, свою презентацию. По всему миру мы чувствуем, что к нам приходит какой-то посыл из ниоткуда. Спасите планету. Все мы его слышим, поэтому мы здесь и собрались из стольких стран. Спасите нашу планету. Действительно идет речь о нашей цивилизации. Многие проблемы текущие очень сложно решить. Они кажутся непреодолимыми. И я думаю, что тающие ледники
исчезновение джунглей, тропических лесов, измельчение океанов, на социальных проблемах, на социальном уровне нации находятся в состоянии постоянной войны, и каждый день новое оружие, более сложное, появляется. Это ужасно, нам нужно что-то сделать, чтобы все это прекратить. Что происходит с нашей цивилизацией? Как, например, политиков можно убедить в том, что война — это преступление? Как мы можем убедить правительство в этом? Как убедить предпринимателей, что они должны как-то придерживать свою жадность денег и власти? Это практически невозможно. Нам нужно что-то большее, нежели доктрины, философии и так далее. Нам нужно усиленное сознание, которая выходит на более высокие уровни понимания, особенно этики и морали. Понятно, чтобы спасти жизнь на Земле, на планете и саму планету, нам необходимо более широкое сознание, как я уже сказал, но не как осознание, не в смысле осознания, а именно о сознании этических ценностей, способности чувствовать жизнь, чувствовать ценности, чувствовать любовь как энергию. Я адвокат, и в своем качестве адвоката я встречаюсь с судьями, и или очень немногие из них на самом деле чувствуют правосудие, потому что, в общем, судьи считают, что их работа, их задача заключается в применении закона. И все, больше ничего. Но в реальности ведь это не так. Очень мало существует судей, которые действительно чувствуют правосудие. Они действительно видят закон как инструмент, как музыкальный инструмент, на котором они играют, и таким образом они совершают правосудие, потому что они чувствуют его энергию. Как я уже сказал, нам необходимо учиться чувствовать, потому что лишь чувства могут изменить поведение людей, только чувства могут руководить любви. Нам необходимо изменить поведение человечества. И мы для того, чтобы мы могли спасти планету, если мы хотим ее спасти. Трансперсональное движение по всему миру применяют различные методы для усиления сознания путем опыта озарения, как, например, психоделические наркотики или холотропное дыхание, шаманские какие-то практики. Это существуют разные способы почувствовать. По моему мнению, один из инструментов усилить сознание — это ицин, книга перемен. Пришедшая к нам из древней индийской культуры. Во флаге Южной Кореи присутствует символ, один из четырех символов ицин. Ицин. Ну, на самом деле, ижинг произносится это слово по-китайски, что именно и означает «книга перемен». Это нетрадиционная книга. Она использовалась как оракул с древних времен, не только в Китае, но и на всем Дальнем Востоке. Это книга, которую можно прочесть от корки до корки.
который не может быть прочитан от корки до корки, потому что ее открываешь случайно на какой-то странице. Вы можете задать себе вопрос для нас, решить, что вам нужно прочитать эту книгу. В настоящее время это действительно имеет смысл. В большинстве случаев оккультный опыт предоставляет эмоциональную энергию и используется и очень трудно найти кого-то, кто попробовал эту практику и не получил ничего, не получил никакого результата. И то есть в тех ситуациях, когда мы не можем найти никакого решения, и дзин может помочь. Но почему эта книга важна для западной культуры сейчас? Потому что она позволяет нам воспринимать возможности по-другому. И это не то, что нам нужно сейчас. Эта книга подразумевает существование другой рациональности. Мы должны понимать, что мы используем наш разум точно так же, как и вы использовали 500 лет до нашей эры. Почему этот способ мышления нельзя улучшить? Существует ли какой-то идеальный способ познания? Нет, не существует. Но мы понимаем, что наш способ мышления, который изобрели греки столько лет назад, идеальный. Мы обсуждаем, но никто действительно не говорит о структуре мышления. Я хочу говорить не о том, как пользоваться этим оракулом, что было бы, конечно, интересно, но потребует больше времени и особого настроя. Я хочу поговорить о задаче роста сознания. Прежде всего, давайте вспомним, что сознание рождается из контрастов, из противопоставлений. И дзин символизирует контрасты. Противопоставление двумя линиями. Одной целой и одной нецелой, поломанной. И в итоге и другая линия кривая. Прямая линия кривая. Вот именно наш разум их делает такими. Они все-таки прерваны. Так вот, контраст присутствует везде. Даже Библия может рассматриваться как история эволюции сознания, поскольку в Библии описывается видение мира с самого начала, что делает Бог в первый день создания. Он создает свет, и он разделяет свет и темноту, потом воду и землю, потом первую пару людей тоже разъединяет, затем Каина и Авеля и так далее. Это сага сознания с определенной точки зрения, конечно, не религиозной, но Библия также представляет эволюцию сознания, представляет видение сознания, роста сознания, зарождение роста сознания. И есть известные образы, рисунки, которые были
обнаружены в начале 20 века датским психологом. Здесь, например, вы видите либо старую женщину, либо молодую женщину. Все видят двух, обеих? Нет? У старой женщины есть нос. Вот посмотрите, вот это нос старой женщины, рот, глаза. Это старая женщина. А молодая женщина она смотрит назад. Вот там, видите, маленький нос молодой женщины, ухо, и у нее есть шляпка. Важность вот этих фигур в том, что для того, чтобы видеть вторую, нам нужно первую не видеть. То есть вы не можете их две сразу видеть. Вот смотрите, еще один рисунок. Это, либо видите, либо привидение, либо двух людей, двух целующихся людей. Вы видите и то, и другое? Это самый классический пример, самый известный. Вот это более известное. Эдгар Рубен обнаружил эти картинки. И они во многих учебниках по основам гештальтской психологии приведены. Перед любой недифференцированной реальностью разум создает противопоставление, выбирая какую-то часть, игнорируя другую, именно для того, чтобы создать контраст. Мышление касается выборочного принятия реальности. Но нужно воспринимать обе части как две взаимодополняющие функции мозга, потому что одна часть пассивная, другая активная, одна чувствительная к реальности. И вот эти две функции существуют у сознания. Если мы выбираем одно, нам нужно отказаться от другого. Таким образом, мы понимаем, что мы получаем от реальности. Этот основной метод используется и ЦИН из ряда комбинаций двух линий, которые формируют набор из 64 групп, в каждой из которых входит 6 линий. Это гексаграммы. Это 64 разных отношения к нашей жизни, которые формируются путем комбинации 6 активных линий, то есть непрерывных линий, и пассивных линий, разорванных линий. Мышление и чувство. Мышление представлено целой линией, а чувство разорванной линией. Чувство, помимо прочего, обозначает разные отношения к реальности. Фактически,
человеческая культура развивалась от животных, и обе функции, рациональность и чувствительность, мышление и чувства, развивались вместе. Древние греки создали философию, но религия и искусство объединяются. Сократ, например, приветствовал солнце, восход солнца каждое утро. Люди размышляли, основываясь на логике, но, несмотря на это, консультировались с оракулами и проводили шаманские церемонии. И вот эти две функции сознания работали вместе, и мышление подпитывалось энергией, виртуальной энергией, энергией ценностей. Платон в своей книге «Республика», например, говорил о том, что города не должны быть перенаселены для того, чтобы прямая демократия, непосредственно демократия работала. А вы видите, что происходит у нас. Города растут без каких-либо границ, стирая границы. А Платон говорил, нет, количество населения должно быть ограничено для того, чтобы демократия функционировала, работала. Баланс между мышлением и чувством позволяет измерять ценности. Мы, к сожалению, утратили добродетель. Большинство добродетелей, кто говорит там о нравственности сегодня? Эти понятия исчезли из нашей повседневной жизни. Когда сознание на самом деле потеряло вторую руку, потому что у него две руки, активная и пассивная. Так вот, в 17 веке нашей эры, когда был введен научный метод Галилео, Декартом и Ньютоном, особенно Декартом, так, вы видите, Галилео, Декарт и Ньютон, и Ньютона. Декарт говорил, что истинное знание может прийти только из мышления. Истинное знание приходит лишь тогда, когда все объекты, которые можно наблюдать и которые можно проэкспериментировать, приняты во внимание. От воображения и мечты привели нас к той ситуации, к тому миру, в котором мы живем, когда можем пользоваться различными технологиями, но, к сожалению, по дороге мы утратили чувства, человеческие качества, добродетели, идеи любви, идеи жизни сохранились, но вот именно чувствование той жизни, той любви нет. Мы на самом деле не чувствуем их. Мы путаем чувства и мысли. Чувства — это нечто другое, чем мысли. От Декарта, Галилео, Ньютона, с их времен общество, развитие сознания, эволюция сознания в обществе прекратилось, и рынки стали руководить человеческим обществом. На сегодняшний день мы по всему миру слушаем ту же музыку, смотрим те же фильмы, у нас те же самые тенденции. Мест индивидуальности практически не осталось. Если вы поедете в Канаду, в Чили, в Южную Африку, в Лондон, вы услышите и увидите то же самое, ту же продукцию, ту же музыку услышите, а местных особенностей практически не осталось. Рынок правит миром.
Вопрос заключается в следующем. Как вернуть западное сознание на рельсы? По моему мнению, Эн-Цин определяет новое и оригинальное решение проблем, перспективы проблем, показывает, что западное мышление загнано в рамки вербального языка. Другими словами, мы используем науку, но не энергию. Это означает, что западное сознание в тюрьме, находится в тюрьме цифр. Цифрах и и мы не можем осознать, если у нас нет земли под ногами. А западное сознание цепляется за цифры, как пчела за мед, за слова, и абсолютно не чувствует энергию жизни. Эти слова далеки от энергии жизни. В свете вербального языка проблемы прошлого, будущего и настоящего. Мы можем провести разделение между прошлым, настоящим и будущим. Но это именно потому, что в вербальных предложениях существует подлежащее, сказуемое и другие части речи. Наш язык формирует реальность таким образом. Именно в связи с этой особенностью. Но любопытно то, что графические презентации Ицин показывают, что проблемы, что не существует только прошлое, настоящее и будущее время. Существует еще внутреннее, внешнее время, нижнее, верхнее. И можно почувствовать таким образом любую вещь, любую проблему. На сегодняшний день мы рассматриваем проблемы трехмерно, но гексограммы показывают нам, что помимо этих трех существуют еще другие, а именно верхнее, нижнее, внешнее и внутреннее. И это усиливает сознание. Когда и консультация с оракулом усиливает сознание, особенно когда мы сталкиваемся с более сложной проблемой. И это больше, чем просто определение, которое дает нам наш разум. Конфуций говорил, он исчез с экрана. Конфуций исчез. Почему мы случайно открываем оракул? Потому что это возможность, которую мы даем Вселенной говорить с нами. В нашем мире, в рамках нашего рассудка, мы со Вселенной не общаемся, не разговариваем. Мы формируем какие-то идеи, взятые основанные на науке. Но спрашивает ли кто-нибудь Вселенную, что она хочет вам сказать? Нет. Случайная консультация оракула именно представляет ту возможность Вселенной ответить нам. Я не знаю никого, кто открыл Цин и
и был недоволен, не получил ответ на свой вопрос. Может быть, только те, которые не верят или не хотят получить никакого ответа, если вы с этой целью открываете раку. Но в любом случае это хороший способ попросить Вселенную помочь. Это все. Благодарю вас за ваше внимание, за ваше время. Я возвращаюсь в Аргентину, вернусь в Аргентину под большим впечатлением от вас, от той позитивной энергии, которую я здесь прочувствовал и получил от вас. Я извиняюсь за мой английский, который не очень, не на должном уровне. Хорошо, спасибо большое, Свалдо. Ну, сейчас мы идем на обед. У нас на это час, плюс-минус. А потом мы начнем семинар. И, пожалуйста, не забудьте, что сегодня после обеда у нас экскурсия, молдавская экскурсия. Где-то в 4:30, может быть, 4:15, где-то так. Приятного вам обеда, приятного аппетита. Пожалуйста, отведайте всех молдавских блюд, которые вам предложат.